канале Саша Лайк, и мы сегодня будем плескаться в волнах. И сегодня посмотрите, какие волны. И сейчас пойдем плескаться. Оператор, забирай очки шпионы. Спасибо. И я сейчас одеваю вот эти гидроочки. А сейчас за мной. Итак, ребята, намного страшно в этих волнах плескаться. И сейчас пойдемте к ним. Ой-ой-ой. Моего оператора уже накрыло вот ноги. Он меня уже накрывает ноги. Так что, ребята, смотрите и подписывайтесь. Закончили нашу экскурсию по волнам. Ставьте лайки, если хотите еще такую же экскурсию. И мне понравилось то, что мы там плескались в волнах. Вы, наверное, помните, как нас накрывало. Вы, наверное, знаете, видели. И подписывайтесь на канал. С вами был канал Саша Лайк. Всем пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.